Творец и Господь буреносные дни мятежа и нестроение велия, восхотев людям страждущим утешение даровати, явите патриарши притихий, предобрый, яко светило светозарное, светом тресиянного божества, озаряющее души верных, да и ныне грядут по тебе все желающие со Христом быть, сего ради в умилении. Вопием ти. Радуйся, отживия, патриаршества, аки от монашеского послушания, не уклонивайся. Радуйся, ревностному исполнению божественных хотений, научивайся. Радуйся на Христу, патриарши, 200 лет пустовал, и в день видения во храм пресвятых Богородицы вошли. Радуйся в день Благовещения со престола первосвятительского, ко престола пресвятые Троицы пришли. Радуйся первосвятительством и исповедничеством украшены. Радуйся для Бога живший, Богом просветленный. Радуйся, яко подвигом своим патриаршество непреложно утвердили. Радуйся, образ пастыря доброго собою явили. Радуйся, донские обители сугубое прославление. Радуйся, православные церкви во Америце утверждение. Радуйся, российские пасты, боговидное наследие. Радуйся, Бога начертанный свиток правые веры. Радуйся, святителю тихоне. Церкви православные похвалу и утверждение. Видя люди российские, о попрании святынь православных зело скорбящие и страхом объятые, упованием полагалось и верным живот вечный, а не смерть имети, тем же светом богоразумия твоего тихо неблагосердие, и нас озари, докупно с тобой его пием Творцу всячески. Аллилуйя! Аллилуйя! Разум богопросвещенный имея, богомудрый тихоне, отверглись и всяческое плоть и мудрование, с разумом же и волю повинулись и Господеви, тем же сосуд чистый селение Духа истины явился иси. Сего ради яко богомудрого наставника тя ублажающе воспеваем. Радуйся с юношеских лет, патриарх прозванный,
радуйся, делайте любви награда Христова избранный. Радуйся, яко благостынным святительством утверждению православия во мире все спасчествовал еси. Радуйся, яко всегда к высоте добродетели посумы тобою вил еси. Радуйся, стадо тебе от Христа врученное во спасение доставивы. Радуйся, и сам вседушно царствия горнего вожделивы. Радуйся, премудрости Божией созерцателю и проповедничи. Радуйся, разума апостольские церкви хранителю. Радуйся, златоустый благовестниче православные правды. Радуйся, небоязненный обличителю суи мудрия и неправды. Радуйся, праведности дивное благоухание. Радуйся, не посрамляя нашего упования. Радуйся, святителю тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Сила Вышнего яви показатя, священно проповедничи тихоне, в труде крестоношения суща, егда все оружием Божие благодати козьмы тьмочисленных враг православные веры разрушал еси, Богу пая победительно. Аллилуйя! Аллилуйя! Имея веру несумненну и помысл чист, вся красная мира сего презрел еси тихоне Богу блаженне, и в чине святительстем Господи венеленностно послужил еси, тем же благостью украшенный и ведением свыше озаренный, аки звезда путеводная светишь и всем вопиющим тебе. Радуйся, единого Христа всем сердцем возлюбивый, радуйся, дарованный талант приумноживый. Радуйся, яко угождал еси Богу всяческим благоугождением. Радуйся, вооруженный мудростью, крутостью и смирением. Радуйся, правды и истины прежде всего исковы. Радуйся, истинно дерзновенно вещавы. Радуйся, заточение правды ради небоязненно претерпевы. Радуйся, смиренно мудрием вознесены. Радуйся, вечную мзду добродетельми стяжавы. Радуйся, яко онными и противляющейся воле Божией удивлявы. Радуйся, утверждение пасты твоей окрестной ходатаю. Радуйся, тебе Богу, а нас предстателю. Радуйся, святителю тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Бурю внутрь имея помышлений суетных, невозможен тихо не всемудре величие исповедничества Твоего проповедати, обаче Твоими молитвами у престола Всевышнего, в правоверии благочестии укрепляеми, воспеваем Ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Слышавши людие о благоплодных добротах души Твоей, богоносни тихоне, желанием вожделеши тебя видите на престоле первосвятительстем, а без свыше свидетельствован был еси яко сосуд божественного изволения, тем же дивящийся чудному Божию промышлению, приносим ти благохваление си цевая. Радуйся первосвятителю, а самого Господа праначертаны.
Сбылося Боже желание пасти стадо Христова избраны. Радуйся, пастыри, начальника Иисуса Христа благоволение. Радуйся, незыблемости вечных христианских истин подтверждение. Радуйся, апостолам сопричастничи. Радуйся, великим святителям сопрестольничи. Радуйся, яко первопрестольником Бога мудрым равночестен явился еси. Радуйся, яко преемником твоим верный пути водитель ко спасению садился еси. Радуйся, духови повинуем, лаская мудрования. Радуйся, спаситель, много православия, немощное назидание. Радуйся, чудес преснотекущий источничи. Радуйся, молитвенничий, народный старший, любящий всея Руси. Радуйся, свидетелю Тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Боготечную звезду явитя Господь, досточудне, Отче наш Тихоне, за непасту Твою добре осиялись и светом православия, правы стези указуя к Царствию Христову и научая присно взывать их к Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Внегда поставлен был еси на свешнице служение первосвятительского, всемудре Тихоне, почался вседушно Богу благоугодите, и не вообще потрудился еси, просвещая мраченные страстьми. Мы же видящие тебя, архипастыря Богомудра, и строителя Дому Божия верной предобра, похвальное воссылаем ти. Радуйся, укормила правление церковного твердостоявый. Радуйся, свет Христов верный воссиявый. Радуйся, нужды духовно окрадуемый предваряй. Радуйся, попечение от церкви на все день умирание подъемляй. Радуйся, души длинному зверю стадо твое расхищать и не попустивый. Радуйся, церковь гонение, сущую верную Христу сохранивый. Радуйся, яко тобою мир одежца избавляемся. Радуйся, яко тобою ревности по бузе исполняемся. Радуйся, яко просень явился еси богословием и благими деяньми. Радуйся, яко меска гонистоса потребились и мудрование. Радуйся, яко присеглись и прелести гноение. Радуйся народу православному похваление. Радуйся, святителю Тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Проповедник благочестия, воистину явился еси, делателю непостыдный, правоправящий слово истины, священноначальничий Тихоне, яко добрый воин Христов, ограждая паству Твою в годину смертных искушений и подвизая взывать истинному Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Воссиял еси в первопрестольней, яко звезда лучезарная, блистанием учением Твоих и исповедничества заряя души верных и разгоняя тьму нечестия, и ныне плоды сеяния Твоего насыщаешь и вся, я же с удивлением и любовью взывают к Тебе. Радуйся на престол первосвятительский промыслом Божиим вошедший. Радуйся,
Вся крестный путь спасою своим прошеди. Радуйся, яко жезлом благоволение стадо Христово пасниси. Радуйся, яко обет заблудших и обреченных на законе не оставились. Радуйся, потерянною отцу отыскавы, угнанную возвративы. Радуйся, пораженную перевязавы, больную укрепивы. Радуйся, разжиревшие и буйная отча истребивы. Радуйся, богомерзких ересей восстание отразивы. Радуйся, отрасли церковных много скорбивы. Радуйся, неправедное лишение сана и монашеского звания претерпивы. Радуйся, яко для народа русского его драгоценное сокровище, церковь и святое православие сохранивы. Радуйся, яко твоими труды ныне живыми движими есть. Радуйся, святителю тихоне церкви православной, похвалу и утверждение. Желая невозбранно пастырем добрым быть, ему же суть овцы своя, подчасы си богоносни тихоне, на пользу душ стада твоего всем вся быти, да все взыщут единого Бога. Мы же, уповая достигнуть и спасение преславным ходатайством твоим, с одерзновением воспеваем «Аллилуйя». «Аллилуйя». Нового и дивного попечителя церкви российские вемытя, святителю Тихоне, понеже во исповедании Твоем не устрашился иси человеческих прещений, и святоотеческие заветы соблюл иси, сего ради и крепость духовную подадите, подвигоположник Христос, мы же недостойни, возносим Ти, сицевая. Радуйся, самоотвержение всецелое показавы, радуйся, спасение многих взысковы. Радуйся, яко волков хищных от пасы твоей отгнались. Радуйся, яко коварство их мудро распознались. Радуйся, над всеми кузнями сатанинскими восторжествовавы. Радуйся, все оружие благочестия подъявы. Радуйся, промысла Божия о людях провозвестничи. Радуйся, дивное нравопочистилище. Радуйся, сокровищ православные веры усердных хранителю. Радуйся, Божие благоволение к людям исполнителю. Радуйся, таиничи Божии, ищи на земле небесной благоусивы. Радуйся, святость души твоей, житием явивы. Радуйся, святителю тихоне, церкви православной, я похвалу и утверждение. Странное и преславное чудо есть маловерным и малодушным зрети богоявленье Тихоне, как о в лютых гонениях престол первосвятительский имея, священную жизнь стяжевая, православную утвердил еси веру, и премудростью твоею и словес благодатью научил еси стадо твое богоугодно воспевати. Аллилуйя! Аллилуйя! Исполн любви Христовы, тихо неблагосердие, паству свою не оставил еси, яко ангел-хранитель чадом своим пребываешь, молитвы Всевышнему о них воссылая,
Сего ради усердно чтем светлую память Твою, благодарственное хваление воспевая Чи. Родися обилием любви Твоей, я мир удививый. Радуйся чине властителя, кротости мягкости вивый. Радуйся славу предоброго и преблагого владыки снисковый. Радуйся свет царства небесного на земле показавый. Радуйся апостольских преданий ревнителю. Радуйся церковных канонах премудрый насадителю. Радуйся святительским служением своим труд и подвигами, славу и почет прозревай. Радуйся истина правоверная, повеления подавай. Радуйся, яко божественного священца правила выеси. Радуйся, яко великое воздаяние первосвятительство приеси. Радуйся каменю, дороги, землю русскую всю украшай. Радуйся на славословие Божие, нас немощный созывай. Радуйся, святителю тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Подвигом добрым подвязался еси, все честни тихоне, непреткновенно течение лет совершил еси, благостынную и боголюбезную душею твоею к вечному животу приселился еси, иди же с чинами небесными и собором святых купно поешь и Богу победную песнь. Аллилуйя! Аллилуйя! Витие многовещанные, не возмогут по достоянии изыщи причудного прославления памяти Твоя, богогласи тихоне. Мы же к покаянию Тобою подвигаеми и благосердию Твоему подражать и хотяще песнями похвальными Тя ублажаем сице. Радуйся, добрый Твоего стада, наставничи и правителю. Радуйся, колеблющийся, верит верный оградителю. Радуйся, свирепство имущих, власть небоязненно претерпивый. Радуйся, кесарю, токма кесарева воздавый. Радуйся, славу царя царствующих и Господа господствующих, мужественно воинствовый. Радуйся, спасительное предание нам предавы. Радуйся, яко тобою святое православие ревностно охраняется. Радуйся, яко тобою всякий порыв небесному благословляется. Радуйся, во врации нечистия правую веру утверждая. Радуйся, гнев Божий на милость нам грешным прилагая. Радуйся, великими московскими святители с помощью суемы. Радуйся, покровом пречистая Богородицы осеняемы. Радуйся, святителю тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Спасти хотя церковь русскую, прислав мне отче наш тихоне, скверные учения беззаконных анафематствовал еси, богоборцем противись атако, да убоялись я тебя, яко второго Ермогена. Мы же, почитающе всечестную память страданий Твоих, вопием прославшему Тя Богу. Аллилуйя! Аллилуйя!
забрало незыблемо, и благонадежно церкви явился Иси, показуя собою мужественного борения образ и утверждая дела и словесы крепко стоять и за правую веру, священно глагольничи тихоне, и ныне светом Твоим тьма отгоняется, и обнажается плетение лукавого совета, божественные Твои я мудрости сияньми, да всего пием тисице. Родися, яко обретатели злочестивых ереси, посрамлены показалиси. Радуйся, яко нам детского безбожия все народно обличалиси. Радуйся, новомучеников российских, присущих гонения за церковь удобрение. Радуйся, яко и сам принимал Иси за Христа заточение. Радуйся, волям Христовым страданиям подражавы. Радуйся, страдания за Христа и церковь Его радостью почитавы. Радуйся, страданиям исповедание совершили. Радуйся, на Бога промыслители все упование возложили. Радуйся, яко обличаешь и прелести сокровения. Радуйся, яко ужасаешь и нечестивых помышления. Радуйся, правую веру через ноги подвиги непреложно утвердили. Радуйся, благочестивую отрасль туды твоими возрастили. Радуйся, святителю Тимоне, церкви православные похвалу и утверждение. Пение умиленное приносим ти, таинниче Христов, сияешь, ибо ныне на небеси, благолепие венцем украшен, яко верен святитель правдой оделся Иси, и в раи сладости ликуеши, о песнословящих тя Отца Небесного прилежно моли, вопиющих Ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Всемирного светильника явитя Христос, Бога духновенне, Отче наш тихоне, веды сердце Твоего смирение, на престоле святитель с тем Тя посади. Ты же благовоние жертву всего себе Ему принося, иерей был Иси жертва, сего ради немолчными глаз и глаголем Ти. Радуйся светлости жития Васильевы, радуйся, живот не стареющийся, достойно приёмы. Радуйся, истинный державный погоничий. Радуйся, покаяние рачительный проповедничий. Радуйся, же учитель лукавства разоривый. Радуйся, маловерный православный вере утвердивый. Радуйся за веру православную и благочестие российское заточение от безбожных приявы. Радуйся мучение за Христа благодушно претерпивы. Радуйся, яко силою Божией подвиги непобедим явился Иси. Радуйся, яко прав все чести Богу были си. Радуйся, пастырь Твои, я изрядны души попечителю. Радуйся, на помощь Тя призывающих скорый пособителю. Радуйся, святителю Тимоне, церкви православные похвалу и утверждение. Благодать восхотев, восприятие от щедродателя владыки всех и Господа, прежде конца явился Иси, всехвальни Отче Тихоне,
мертвенностью жизненосную ко греху одеян. Христа чтите, научая богоприятнее, той же дарованием чудеса погатите, освети и прослави на небеси и на земли, научая о тебе воспевати. Аллилуйя! Аллилуйя! Поющий венец исповедничества, приемый тобою тихо недосточудне, недоумеем, какого истину наречем тебя, ибо тобою в Троице славим, и Бог наш славно прославися. Сего ради приносим ти похваления, сицевая. Радуйся, труд Христа ношения, Богу угодно подъемы. Радуйся, труд на благоволение Божие исковы. Радуйся, сосуди Духа Святого исполнены. Радуйся, дарами Духа Владычня обогащили. Радуйся, вечное приемы от Бога благословение. Радуйся, людям Твоим, испросивы Божие благоволение. Радуйся, многосыленные мощи Твоё огния лили. Радуйся, сими храм от огня сохранили. Радуйся, славы Божие вели ревнителю. Радуйся, молит наши споры исполнителю. Радуйся, пастырь Твоё пресное радование. Радуйся во всем житии Твоем православие пути вождю. Радуйся, святителю тихони, церкви православные похвалу и утверждение. О пастырю наш предобрый, святый патриарши Тихоне, прими сие малое тебе хваление, и моли венчавшего тебя славою Господа сил, да возродит Россию во Христе, да дарует мир жительству нашему и церкви святей своей, ограждая ее от всех душепагубных и безбожных веяний, да обратит в любовь к себе и ближнему сердца всех человек, да дарует познать и себе Духом Святым Своим вели множеству соотечественников наших, вере ненаученных и от веры отвращенных, да сподобимся ныне и присно, и во веки веков единим сердцем и едиными усты воспевать Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Пастырю наш предобрый, святый патриарши Тихоне, прими сие малое тебе хваление, и моли венчавшего тебя славою Господа сил, да возродит Россию во Христе, да дарует мир жительству нашему и церкви святей своей, ограждай ее от всех душепагубных и безбожных веяний, да обратит в любовь к себе и ближнему сердца всех человек, да дарует познать и себе Духом Святым Своим велию множеству соотечественников наших, вере ненаученных и от веры отвращенных, да сподобимся ныне и присно, и во веки веков единим сердцем и едиными усты воспевать Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! О пастырю наш предобрый, святый патриарши Тихоне, прими сие малое тебе хваление,
и моли венчавшего тебя славою Господа сил, да возродит Россию во Христе, да дарует мир жительству нашему и церкви святей своей, ограждая ее от всех душепагубных и безбожных веяний, да обратит в любовь к себе и ближнему сердца всех человек, да дарует познать и себе Духом Святым Своим, верию множеству соотечественников наших, вере ненаученных и от веры отвращенных, да сподобимся ныне и присно и во веки веков, единим сердцем и едиными усты воспевать Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов Творец и Господь, в буреносные дни мятежа и нестроения велия, восхотев людям страждущим утешение даровати, явитя патриарши притихий и предобрый, яко светило светозарное, светом тресиянного божества озаряющее души верных, да и ныне грядут по тебе все желающие со Христом быть, сего ради во умилении вопием ти. Родися от греби от патриаршества, аки от монашеского послушания не уклонися. Радуйся верностному исполнению божественных хотений научися. Радуйся на престол патриарши, 200 лет пустовал и день видения во храм Пресвятые Богородицы вошли. Радуйся в день Благовещения со престола Первосвятительского ко престолу Пресвятые Троицы пришли. Радуйся Первосвятительством и исповедничеством украшели. Радуйся для Бога живший и Богом просветлели. Радуйся, яко подвигом своим патриаршество непреложно утвердили. Радуйся, образ пастыря доброго собою явили. Радуйся, донские обители сугубо и прославление. Радуйся, православные церкви во мире все утверждения. Радуйся, российские пасы, боговидное наследие. Радуйся, Бога начертаны свиток правые веры. Радуйся, святителю тихоней. Церкви православные похвалу и утверждение. Избрали архиереум единый угодничий исповедничий Христу. Русские церкви крепкой огождении. Отечеству нашему ходатаю и заступничи, прославляючи прослушного тебя Господа, даровавшего нам тебе нового и великого Христа тебя. Святителю Тихону,
патриарху Московскому и всея Руси, с умилением сердец помолимся. Святителю, учи тихо, не подривши сироси, о пастырю наш добрый, святый великий патриарши Тихоне, яко град горний ты явился иси, добрые дела твоя и до ныне светится пред человеки, вемы, яко ты, предстоя престолу Пресвятые Троицы, вели имаши дерзновение в молитвах пред Господем, возри ныне на нас грешных и недостойных чад Твоих, к Тебе, бояко имущему, веле дерзновение пред Творцем всяческих, ныне припадаем и усердно молимся. Умоли Господа, да подаст нам решимость стяжать и благочестие отцев наших, яко же Ты стяжал еси от юности Твоя. Ты в житии своем ревностный защититель и хранитель истинной веры был еси. Помози нам незыблему соблюсти веру православную. Тихая бо душа твоя зело преуспела в божественном смиренном мудрии. Научи нас разум наш питать и немного мятежную мудростью человеческую, но смиренным познанием воли Божией. Ты пред лицем лютых врагов Христовых истинного Бога дерзновенно исповедал иси. Молитвою своей укрепи нас, малодушных, да и мы всегда и всюду противостанем духу безбожия и льсти. Ей, угодниче Божий, не презри нас, молящихся Тебе, ибо не токмо от бед и скорбей избавления просим, но и силы и твердости, великодушие и любви просим, дабы приносите оные напасти, восстающие наны. И спроси нам неослабное терпение даже до конца жития нашего, мир с Господом и грехов отпущение. Отче святый, укроти в стране нашей ветры неверия и смуты, да водворит Господь на земле российской тишину и благочестие, и любовь нелицемерную, молитвами Твоими да сохранит ее от междоусобной брани, да укрепит святую церковь нашу православную, да не оскудеет она истинными пастырями, добрыми делателями, правоправящими слово евангельской истины. Упаси заблудшие овцы стада Христова, наипаче же моли Господа сил, да возродится русская земля святым покаянием, единым сердцем и едиными усты, прославит дивного во святых своих Бога, в Троице славимого, Отца и Сына и Святого Духа во веки веков. Аминь.
Страшное избытие,
спастися душою.